Хоть раз с ведьмаком дрался? Глядите! Магия! Иди, иди сюда! Я с удовольствием посмотрю, как ты сдохнешь! Здесь стоит осмотреться. Шевелись, плотва. Погоди, плотва. Thank you.
вчера мы наделали. Наложили полные портки, будто раз огнем пришел. А это всего-навсего башня. Соберем воинов и вперед, за славой, говорю я вам. И пропасть как те? Нет уж. Это башня проклята. Она гнев богов. Но! Прямо на нас! Это вот нет, тут было, люди! Прямо у деревьев! Тоже вчера! Спокойно! Интересно, так мы без гребни, как мы сами справляемся. Ревело, как проклято! А зубище у него превосходно! Thank you.
Однако найти меня было непросто, поскольку, как узнал ведьмак, я перешел дорогу воротилам новиградского преступного мира и исчез. В конце концов, Геральт выяснил, что я попал в застенки храмовой стражи. С помощью друзей Геральт, в конце концов, сумел освободить меня. И правильно сделал, потому что я знал, что случилось с Цири. К сожалению, девушки уже не было в городе. Спасаясь от преследования Громила, затем попав в окружение храмовой стражи, Цири вынуждена была телепортироваться. Куда она попала, этого я тогда еще не знал. Спокойно. Прекратите этот гнусный балаган! Смотрите, подозрительно ты выглядишь. Это все-таки уже чисто. Мечи выше с... Будь здоров. Я лично читаю здоров. Не, сука, справедливый. Чем могу... У меня есть немного денег, я хотел бы обменять их на кроны. Позор! Бандиты с оружием посреди улицы ходят. Санек хочется. Что-нибудь на так... Покажем.
Прощай. Что-нибудь на так... Покажи мне свой... Прощай.
Ребятенок у меня расхворался. Снова ночью не спал. Это ты тот псих, который собрался на скеллиге? Геральт, ведьмак и ловец жемчуга. Прошу, вот твои деньги. Ты их заслужил. Без тебя я бы не справился. Оно того стоило? Думаю, да. Летти должно быть приятно. Она что, ничего не сказала? Летта ничего уже не говорит. Давно. Понимаешь, Летта больна. Что-то у нее... что-то с головой. Сначала начались провалы в памяти. Потом она перестала людей узнавать. Даже меня. А теперь... теперь и не говорит уже. Я-то думал, как увидит она эту жемчужину, хоть что-то в ней проснется. Она хоть поулыбается. Знаешь, мы часто говорили об этом глупом обещании. Это у нас шутка была такая. Только наша. Много лет. Но не помогло. Мне очень жаль. Мне тоже. Мне тоже. Но будь здоров, Геральт. Счастливого пути. Как теперь на улицу выйти? Вечный огонь не сохранит. За мной пришла. Тогда тоже на что-нибудь годится. Ну и улыбка. Как лопнувший шрам.